Здравствуйте! Мы группа Карма Rage из города Северодонецка. Наш состав Дмитрий Гиевский, ударный. Андрей Шабанов, соло-гитара. Павел Рязанцев, бас-гитара. И Руденко Александр, гитара-вокал. Карма Rage, к этому названию мы шли долго. Придумал его предыдущий вокалист группы формально оно означает карма это всем понятно речь это ярость мы долго обсуждали это название в итоге остановились на нем сейчас оно нас устраивает и мы хотим работать на развитие мы играем трэш metal это агрессивное направление металла в переводе означает бить молотить только свою музыку и свои тексты. И исключением являются одиночные кавер-версии. Творческий процесс происходит по-разному. В основном в последнее время основную музыку придумает Дмитрий. Он приносит рифы. Мы их разучиваем, предлагаем свои варианты, свою обработку. Тексты пишет и Дмитрий, и Павел, и я. То есть это общий такой процесс. Совместно дорабатываем. Поэтому каждая песня ⁇ это совместный продукт творчества всего коллектива события в нашей жизни, которые происходят с нами, которые происходят вокруг нас, ну и по роду нашей музыки или, может, по нашему складу характера, в основном это негативные события. И все то недовольство происходящим, окружающим, мы пытаемся выразить в нашей агрессивной музыке, направленность текста в, в, в социальную в нашу. То есть мы не пишем там о каких-нибудь драконах сказочных, там, о каких-то космических далях. И, то есть мы пишем об, об обычных людях, о себе. Самое запоминающееся концертное событие в жизни нашей группы, это было, когда лейбл, на котором мы издали диск, который назывался «Социум» в 2012 году, организовал для нас тур совместно с группой из Москвы «Рэмпэйдж» и также совместно с группой из Греции «Меморейн» по восьми городам украины ленте, ленте, а дальше, да? для нас это наша жизнь и я без музыки то есть жизнь была бы серой и скучной то есть это часть часть меня часть нас всех каждого то есть, без этого как бы не заниматься музыкой ⁇ это как, знаете, как лишиться какого-то жизненно важного органа, без которого организм не будет нормально функционировать.